はい、どうもマリーシカチャンネルようこそ。ロシア・モスクワに10年近く住んでいてバレエをしている私が作るこのチャンネル、ロシアとバレエに興味のある人はぜひチャンネル登録しておいてくださいということで、今日はロシア・モスクワにあるスターバックスにやってきました。ロシア人にも大人気のスターバックス、モスクワにはたくさんあります。では中に入ってみましょう。 GO！ こちらのね、通り沿いにあるスターバックス、今日はこちらにお邪魔します。しっかりとね、許可をいただいた上で撮影していきます。さあ行くぞ、中入りましょう。スターバックス店内はね、こんな感じですごいね、広々としています。すごいでしょ、広々としていてな感じですね。奥にも部屋があります。そしてこちら皆さん見てください、見てください、こちらのね、タンブラー、このマトリョーシカタンブラーね、日本のロシアのガイドブックにも載るぐらいお土産ナンバーワンのね、この有名なタンブラー、ロシアで買うと1000ルーブルちょいなので日本円で5500円ぐらい。そしてこちらのモスクワ、こっちもね可愛いと思いました。見てください、このロシアとモスクワのいいですよね、ティーカップ。スタバの店員さん曰くこれが新作らしいです。今年の秋に入ったそうです。では早速行ってきましょう。ではスターバックス見てみましょう。まずですね、こうサンドイッチとかサラダとか飲み物、そしてこちらが甘い系ですね。今日はこのスタバといったらチーズケーキ、ニューヨーク、行ってみましょう。ストラスチュMosna cappuccino, пожалуйста. Cappuccino? Да. Какой объем сделаем? Такой, да. Такой? Ага. Это будет гранде капучино? Да. Как вас зовут? Марина. Марина. Вот какой-то намай очень приятный. Очень приятно. А еще можно чизкейк Нью-Йорк? А, здесь покушаем? Да. Хорошо. Сейчас. Марина, 555 рублей будет. Ага, карта, да.Карамелью полить? Пожалуйста. Карду でね支払っています。感じのいい店員さんですね。こうなっております。まずこのお支払いするところで名前を聞かれるんですね。そして準備ができたら、あの隣にあるところで、コップをできたやつを取るそうです。なのでここで名前を聞かれます。ロシア風。このねイケメン店員さん、日本が好きなんですよ。ダブユ。Любите Японию, да? Няко! ノリのいい店員さんですよね。そしてこちらがチーズケーキ。ありがとう。どうも、ありがとう。ありがとう。あ、もう一つ вопрос. А почему вы любите Японию? Это долгий вопрос. Все началось с детства, когда показывали по телевизору аниме. Ага. Sailor Moon, Shaman King.Вот. И что там еще было? Покемон. Мне стало интересно, и я потом, короче, начал увлекаться Японией очень сильно. У меня появились японские друзья, вот, которые сейчас уехали, вот, в Ниигату. И, ну вот, да, в общем, люблю, мне нравится культура страны. Вообще, спасибо большое. Да, рада познакомиться с вами. Аригато.おー、できたそうです。わー、素晴らしい。え、これウィルソワリだ、すごい。もっとマリシカかな。え、ウィルソワリやばいやばい、うわー、かわいいかわいい、すごいかわいい、クルータかわいい、ありがとう。スターバックス、こちらマリシカかな、ロシア語でね書いてくれました。マリシカチャンネルという意味です。では早速私が注文したこちらのスタバのニューヨークケーキ、美味しそうでしょう。スタバといえばニューヨークケーキ、そしてこちらのカプチーノですね。スターバックスからの
からの見てください、先ほどねお兄さんがね書いてくれた、日本大好きのお兄さんが書いてくれたね、こちらのセーラームーン、そしてこちらロシア語でした、マリシカカナオ、マリシカチャンネルと書いています。素晴らしい、素晴らしいサービスです。では早速こちらいただきます。あー美味しそう、うわふんわり入る、柔らかい、すごい柔らかい、いただきます。濃厚、最高に美味しいです、すごい美味しい、さすがスタバ、見て見て見て、あー伝わるかな、この濃厚すごい、最高に美味しい、チーズケーキからキュンですっていうぐらいすんごい美味しいです。このね上に乗ってるソース、キャラメルソースなんですけど、すごい合います、チーズケーキと、最高、もう甘いぐらいね、甘すぎるんでちょっといただきます。スターバックス、そういえばロシア語でスターバックスはスタールバックス、スタールバックスって言います。やっぱり巻き舌最高のロシア語です。皆さんも一緒にスタールバックス、いただきます。ほんとこれだけでお腹いっぱいになるぐらい、ほんと濃厚でもっちりしてて素晴らしい、このキャラメルソースの絡めで、キャラメルに絡める、台の子、ちょっとねテーブルだったら低かったんで、あのみんなに見えないと思ったんで持ち上げております。でこのあれですよね、このチーズケーキのこの下のね硬いところもすごい好きなんです、美味しいです。ほんとガッツリくる、どっしりくる、もう濃厚すぎて、なんていうんだろう、このね上品な甘さ、なんかすごい甘いってわけじゃないんだけど、チーズのねもうとける感じが濃厚、もうほんととりあえず濃厚濃厚、実は私自身スタバ来るの本当に久しぶりだったんですね。でチーズケーキももちろん久しぶりです。普段はねこんなの食べませんよ、もうご褒美ご褒美、チーズケーキが甘すぎるので、もうこのカペラテと一緒に交互に食べます。スターバックス、ではね、最後の一口いただきます。完食、ごちそうさまでした、美味しかった、久しぶりのスタバでした、イエイ。今ですね、なんとこのスターバックスお店の中にすっごい有名なバレリーナさんがいらしたので、ちょっとインタビューしてみたいと思います。スドラスチチェ、こんにちは、ありがとう、だSpasibo, что согласовали участие за канал, да? Мне очень приятно. Спасибо. Настя, расскажите о себе. Я ведущая балерина театра Станиславского. Я выпускалась из Московской академии хореографии. Вот уже 8 лет работаю в театре. Несколько раз была в Японии. Это был потрясающий опыт. Мы танцевали в театре Бункакайка. Ага, да, Токио? Да. Ага.Очень здорово, и хочется возвращаться еще, и у меня такая мечта, очень хотелось бы участвовать в гала, ага. которая проходит летом, в августе, ага. и там еще проходит гала, вот этот Funny Gala, да. и оно такое есть только в Японии, и это ага. прям мечта-мечта, было бы прям очень здорово. Да, обязательно.
Спасибо большое. А что вы сейчас пьете это? Матча. Да? Покажите. А, внутри тоже. О, матча. Есть что-то, да? А это лучший бариста, который готовит лучшую матчу. А, да? Да, я очень вкусно готовлю. А еще рисуночки. Да, вот. Молодец, талантливый, да. Талантливый Степан. Да, да, да. Вот. В общем, я часто прихожу в Starbucks, ага, именно за матчей, потому что здесь самая вкусная матча. Ага. И плюс хорошее настроение, потому что каждый раз тебе пишут какие-то приятности, рисуют рисуночки. Ага. Вот. И даже вот иногда в перерыв прибегаю, чтобы захватить приятные атмосферы. А, да, да. Спасибо. Спасибо. Да. Это корейцы так делают. А как вы делаете? Наверное, так, японцы. Нет, нет, я себе говорила, они так и делают. А, да, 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 так. Ага, и Настя, вот последний вопрос хотела спросить, что вот там... вы сейчас пьете матча, да? Нравится Япония, да? Так я понимаю, да? Что именно нравится Япония? Мне невероятно, во-первых, понравилась атмосфера, люди, ага, то есть то, как нас принимали, как проходили у нас спектакли, и, конечно, не знаю, технологии, комфорт. Ага. Потом мы были в ресторанах, японская кухня очень нравится. На самом деле не только суши, мы пробовали много всего разного. О, уже, да, успели, да, все, да? Есть, ну, хотелось бы, конечно, больше попутешествовать, потому что я не успела ни сходить ни в парк аттракционов. Это мое место. Вот, еще говорили, что очень известные бани. Ага. Вот, но мы прям много погуляли по Шибе, мы поднимались на башню, которая вот как обзорная. Ого, Токио? Да, вот, и прям много гуляли в зоопарке и так далее. Просто была потрясающая атмосфера, и как-то люди очень такие доброжелательные. Спасибо, вот, очень приятно слышать, и зрители тоже, наверное, да, приятно слышать. Спасибо большое, Настя. И спасибо. Последний, можно сделать селфи, конечно, со мной? Можно? Селфи, конечно. Да, можно? Спасибо. Что забыла сказать? Мы забыли сказать, что мы хотели сказать, что мы любим Хаяо Миядзаки. Это просто лучший автор потрясающих мультиков, фильмов, ну, анимационных фильмов. Ага. Я пересматривала раз 10 «Ходячий замок», «Унесённые ветром», «Рыбка Поньо». «Рыбка Поньо». «Рыбка Поньо». А потом с волками, как её? «Принцесса Мононоке». А что ещё было? Много там было, я не всё смотрела. «Ведьмина почта». Ага. «Ведьмина служба доставки». «Ведьмина служба доставки». В общем, это просто потрясающе. Это любовь. Самый любимый мультик – это «Ходячий замок». Ну, у меня, наверное, «Унесённые ветром». А еще говорили, что я как Тихиро. Сэн. В общем, love forever. Нани. Нани. ということで、いかがだったでしょうか。今日はモスクワにあるとあるスターバックスの店舗、いや、スターバックスの店舗を撮影させてもらいました。あのね、日本好きのね、あの明るい店員さんね、こんな絵まで描いてくれて、もうサービス精神旺盛で、すごく楽しく撮影できましたし、ここにね、地図出しますね。モスクワにはね、スターバックスの店舗がたくさんあるんですが、今日来たのはここ、ハンメルゲルスキーベルオロクというところなんですけど、ここはボリショイ劇場とダンチェンコ劇場の間にあるので、よくね、バレリーナさんたちもお昼休みの休憩とかに訪れているそうです。なので今日はここのダンチェンコ劇場のプリマバレリーナ様、アナスタシア・リメンコ様がいらっしゃったので、アナスタさんもね、本当お優しい方で面白い方で日本好きの方でね、もう心よくこう撮影引き受けてくれて、あのいろいろとお話も聞けて、スターバックスの紹介、この日本好きのね、店員さんのイケメン店員さんの紹介、そしてバレリーナとのインタビューというね、もう内容がたっぷり詰まった、もう永久保存版と言ってもいいほどのね、動画が撮れたと思います。ではこれからも私の専門であるトロシアとバレについて動画を配信していきますので、チャンネル登録よろしくお願いいたします。
ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。パカパカ。チャンネル登録よろしくね。